Кайфуйте, чуваки! Мы будем скачивать троянов. Скажите, почему я хз лол? Открой базу и верни мне Да не бойтесь, я сейчас дам им поебалу! Билл Шифр, вы нарушили правила пространства и времени и похитили тело нашего сотрудника. Мое тело священный храм! Как ты посмел? Слушай меня, Шифр! Блять, айпадкит! Открой базу и верни мне Ой, блять, ты снова пересмотрел эти брейн-ротов! Пошли вы нахуй! Сука! Нихуя себе, блядь. Ты въебал, что ли?